Всем привет! Кто меня не знает, я из Беларуси, здесь уже живу на Филиппинах примерно 6 месяцев. И Филиппины я оформляла визу из Беларуси. Другого способа нету, так как знаю, что кто живет в России, можно без виз приезжать на месте оформить, то белорусским гражданам не разрешено и обязательно нужно с визой ехать уже на руках. Визу я сделала в Беларуси за неделю до отъезда. И есть еще такой срочный порядок, ее можно оформить за один день. Доплачивается около 50 белорусских рублей, и все, готово. Виза через один день. Это очень комфортно, удобно, так как у меня была такая сложная немного ситуация, и мне нужно было срочно, и все. Я оформила ее за один день. Поэтому я делюсь такой информацией, которой я пользовалась уже и знаю. В общем, здесь на Филиппинах после 2 месяцев проживания я продлевала визу за неделю до окончания. И нужно всегда приходить за неделю до окончания, потому что если вы придете раньше, вам скажут еще рано, можете прийти чуть позже. Никто не начнет решать этот вопрос и заниматься этим, скажут, приходите вот в срок положенный. Вот. И что мне вообще понравилось, то что здесь на Филиппинах, когда я просто перешла порог, в общем, перешла порог, мне очень понравился офис, сотрудники, которые там работали, они все были очень доброжелательны, и они хорошо по разговору относились, в общем, звали не по фамилии, по имени звали. И было очень приятно, что, например, начиная с охраны, сотрудник, который работает, он помог заполнить анкету и, в общем, на все вопросы ответил, которые у меня были. Это очень комфортно. Еще брали отпечатки пальцев, еще там нужно было ждать, но немного, не более 30 минут это все заняло. И при этом были еще человек 5 передо мной, 5. Поэтому для меня сотрудники, которые работали в иммиграции, они очень быстро работают. Они быстро работают, они никаких вопросов не задавали. То, что мне очень понравилось, что очень спокойно, ты приходишь в хорошем настроении, ты уходишь в хорошем настроении, хотя когда я впервые ходила, скажу, что мне было немножко страшновато. Но потом, второй раз я уже ходила продлеваться, уже вообще никакого страха нету. Ты приходишь в хорошем настроении, ты уходишь в хорошем настроении, желаю хорошего дня. И вообще сотрудники, я впервые увидела такое, что как относятся к иностранцам, так как у меня есть немножко сравнение, когда я ездила вместе с Робертом в Беларуси, мы продлевали ему регистрацию, и как относились там к иностранцам, а как филиппинцы относятся к иностранцам, то вот начиная, это можно сказать, уровень как республики, то очень приятно, что вот на Филиппинах так относятся очень хорошо. Вот. Честно, очень приятно для меня было. Я, когда, помню, ходила с Роберто, продлевала ему визу, это был капец какой стресс, огромные очереди. Если ты неправильно что-то скажешь, тебе скажут выйди за дверь, либо скажут иди заполняй анкету, то есть никакой там помощи не окажут, если ты сам не будешь там просить, умолять, помочь. Они скажут, доплачивайте там сумму, и мы там все заполним за вас и оформим.
то здесь, когда вот были вопросы в иммиграции, просто обратившись к сотруднику, и он все помог, заполнил всю анкету, то есть сам, просто сам. Это очень приятно. Для меня это сравнение просто колоссально, огромное. Вот, и я почему вообще начала этот разговор про миграцию, так как я снова иду продлевать визу в иммиграцию, и я уверена, что у меня пройдет все отлично, я в этом уверена. Вот. Кстати, виза на Филиппинах, стоимость визы на Филиппинах на 2 месяца 4000 песо стоит. Вот такая информация свежая. И еще такой нюанс, когда впервые оформляете продление здесь на Филиппинах, то нужна фотография и также копия паспорта, и еще выдается ASER-карта, то есть местная карта, при помощи которой можно пойти в банк, оформить карту какую-то в банке, если нужно. Ну, в общем, ее тоже нужно всегда носить с собой. Есть привилегии по этой карте. Это уже отдельная история, не сейчас история, в общем. Но по поводу иммиграции, по поводу продления визы, это очень все легко и просто готовится, делается. И виза сразу через 30 минут, чеки выдаются, чеки обязательно нужно сохранять и приносить их на следующий раз продление. Есть также онлайн продление, я этим не занималась, мне проще поехать, так как немного людей, немного очереди, быстро оформляется, вот, поэтому я не продлеваюсь онлайн, поехала, сделала и все. У меня все готово, чеки есть, вот, никаких вопросов нету. Сейчас покажу свои чеки, как они выглядят. Выдается 2 листочка. Первый листочек сам чек двухсторонний, и второй листочек это сертификат о продлении. Здесь также указана сумма, сколько было оплачено, какие операции были, вообще полностью все расписывается, за что вы оплачиваете, деньги. В общем, и здесь тоже. У меня получается 2 таких сертификата продления, так как я 2 раза уже продлевалась здесь на Филиппинах. Поэтому следующее мое продление уже совсем скоро. Я с радостью туда еду, потому что я уже знаю сотрудников, которые там работают. И знаю, первый человек, который встречает в иммиграции, это охранник. Вот. Включая охранника, когда уже видишь, без проблем туда заходишь. Кстати, когда подходишь к охране, нужно всегда записываться, пишешь имя, фамилия, страна, и после этого ты можешь уже заходить и ожидать своей очереди и заполнять параллельно анкету. Вот. И обычно там очередь, ну, максимум 5 человек, я говорила, да, это все очень быстро. Вот в Кагаян-де-Оро, где я продлеваюсь, вообще шикарный офис, сотрудники, которые там работают. Первый раз, кстати, когда я туда ходила на продление, у меня спросили, из какой я страны. Остальные сотрудники поинтересовались, из какой страны, молодая, красивая девушка. Вот. Здесь, как я знаю, что есть очень много иностранцев на Филиппинах, тоже Кагаян-де-Оро, много из Америки, Мексика, в основном мужчины, поэтому
меня уже запомнили, скорее всего, я она девушка, вот, из Беларуси, поэтому, честно, я очень рада, что на Филиппинах очень гостеприимные люди. Это очень-очень здорово и приятно. Я думаю, многим странам нужно отметить галочкой, что это очень приятно для других людей быть более гостеприимными. И особенно к иностранным гражданам. Потому что они приезжают в вашу страну, они видят, насколько гостеприимны, и это очень приятно. Это мое небольшое видео-рассказ о моих впечатлениях. Всем спасибо за просмотр моих видео. Пишите комментарии и не забудьте поставить лайк. Всем пока и всем хорошего настроения.